И всем привет, ребята, с вами я, Сыроежка, и сегодня я вам покажу, как же пользоваться модом Chisels and Bits. Им очень легко пользоваться. Давайте возьмем стамеску и, например, любой кусок. Например, давайте кирпич. Кирпич. Так. И у нас тут выйдет кирпичи. И теперь стираем. Вот так вот легко. И теперь смотрите, что мы делаем. Убираем, значит, этот кусок снега. Убираем. Я вам так покажу. Это будет новогодний у нас сборник. И смотрите. Сейчас я сделаю какую-нибудь поверхность. Любую там, например, такую. Давайте так. Поверхность какую-нибудь сделаем сейчас вот. Из андезита вот. Вот будет красиво. Кому интересно, шейдеры я оставлю в описании под роликом. Да. Теперь я хочу сделать камин. Его очень легко делать. Так, делаем так. Так. Давайте эти блоки сейчас удалим. Вот эти вот два блока удалим, потому что они нам не пригодятся. Вот эти вот. Как сделать камин? Ну, очень легко, достаточно. Здесь, например, у нас какая-нибудь стена сейчас будет. Сейчас я сделаю какую-нибудь интересную стену. Так, подождите. Вот такая очень интересная у нас стена будет. Вот, смотрите. Блин, придется удалить, конечно. Немного блоков. Ну, а что, это же не мешает же нам. Вот такой вот будет у нас камин. Так, возвращаем. Возвращаем два блока. То есть, все очень легко. Даже думать не надо. Так, подождите. То есть, из этого мода очень легко делать какие-то, например, там всякие штуки, всякие эти. И давайте берем одиночный кусочек. Или давайте без одиночного кусочка просто вот так заставим все это. Вот строим вот такую вот стену. И здесь опять же так же делаем. Блин. Бывает, что, блин, у меня подвисает немного все. Так как вот так вот. Так как мод очень как бы старый, да. Ну, по-моему, года 2, 3, 4 точно где-то. Вот я сделал, смотрите. Так, делаем стену еще больше, потому что нам стена еще пригодится. Скорее всего. Да, вот такая у нас стена. Вот если вот... Ну, уже вот, смотрите, вот что-то уже получается. Теперь мы делаем второй слой. Чтобы на всякий случай ничего не сгорело у нас там. Да, то есть... Подождите. Тут эти вот приколы неудобные, конечно, это да. Это полное. А так, это очень легко. Так, подождите-ка. Да ё-моё. Шейдеры у меня очень прикольные, то есть прямо это. Так. Вот так вот должно у вас, по идее, все получиться. Это же только камин, да, ведь? Правильно, правильно. Это камин у нас. Так. Теперь мы делаем его вот так. Это мы опять должны удалить все это. Да, блин. Постоянно в этих текстурах я застреваю, но в принципе ничего страшного. Так. Можно, по идее, взять тот же материал, но... Понимаете, это еще тот прикол. Я вам покажу только, как сделать камин вот с помощью мода Chisels and Bits. Это очень легко. Просто нужно терпение. Вот. Вот так вот у нас, по идее, должно получиться. И давайте сюда что-нибудь поставим. Например, костра у нас
нет в этой версии, потому что у меня версия 1.12. В этой версии еще костер, к сожалению, не добавили. Вот так вот. Так. Огнево. Давайте для огнева сейчас возьмем огнево. Где огнево? Вот у нас огнево. И смотри. И берем вот что-нибудь. Так, где здесь? Незерак. Во. Незерит, кстати. Да, так раньше назывался этот блок. Очень интересно. Хочу вам показать вот так вот. Во. Так. Ломаем здесь блоки, прочее. И заставляем все этой штукой. Теперь мы должны сейчас поставить железные прутья сюда, так как это у нас же камин, да, в конце концов. Вот. Даем мою. Погодите-ка, стойте. Снег у меня, конечно, реалистичный здесь. Так. Так, подождите, какая-то фигня получается здесь у нас. Да подожди, ты зачем? Стопэ. Ты нам прям не так сильно нужен, слушай, блок. Так, и сейчас заставляем это все. Это все очень легко делается и быстро. Самое главное то, что быстро. И сейчас я постараюсь как-то сделать нормально, красиво. Камин. Короче, уйдет на это минут 10-20 точно. Но это красивый камин. Да, к сожалению, это красивый камин. И да, к сожалению, у меня сгорели эти блоки. Постоянно что-то не так с этими блоками. Ну ладно, давайте. Тогда возьмем просто, например, смотрите. Например, сейчас возьмем просто обычный гранит. Это же как бы тот же... Это же как бы тот же... Этот кирпич, но с другой текстуркой. Вот. Вот так вот. И делаем. Так, подождите. Стопэ. Что у меня какая-то фигня здесь происходит? Так. Я немного что-то не понимаю. У меня тут что-то ничего не хочет ставиться. Ну, почему-то вот здесь вот что-то ставится, а там у меня не хочется. Какая-то это очень странная вещь происходит здесь у меня. Возможно, я что-то не так делаю, да? Не, ну я же ставлю, вы сами видите. Видите? Странно. Возможно. Возможно, я уже сделал полный блок, да? Не, подождите, мы ж не делали. Стопэ. Стойте. Неужели здесь ставится это странно как-то? Реально странно. Или мы уже дошли до хитбокса этого вот этой штуки металлических прутьев. И то, что так получилось. Видимо, да, потому что другого предположения нету. Да, видите? Нам уже все, хитбокс прутьев не дает, видите? Хитбокс прутьев не дает. Ну, ладно, будет вот так вот. Так тоже интересно очень. Можете даже закрыть, если хотите, но я вам не советую закрывать, так как это будет не очень красиво. Так, теперь смотрите, что мы делаем. Делаем вот такую небольшую крышу. Она делается очень легко. Так, подождите-ка. Погодите. Вот так она очень легко делается. Да как это все капец. Вот так вот. Здесь тоже такую же крышу делаем. А квартира будет, к сожалению, в следующей серии, так как это все... Это надо подождать, потому что я еще ее не достроил до конца. Вот так вот у вас должно получиться. Давайте сейчас до конца доведем. Так, давайте доведем до конца. Доводим. Сейчас у нас цель
сейчас наша цель довести ее до конца, эту крышу, и по идее все у нас должно получиться. Делаем крышу. Вот так. Хотя, стойте, погодите, давайте еще продлим на пикселей 4, вот еще. Вот так. Очень интересно. Я очень легко делаю. Вот так вот как-то. У нас вот такая небольшая крыша получается, да. И теперь давайте у нас еще 4 сделаем. И смотрите, вот теперь уже что-то у нас, да, получается. Теперь мы здесь ставим вот так вот 3 штуки. Ну как 4 вот. Сейчас сделаем 4 штуки. Вот. У вас здесь должно обязательно получиться 4 штуки, да ё-моё. Обязательно. Без этого нет никак. Так, подождите, какая-то фигня получилась у нас. Стойте. Где? Вот здесь. Вот так вот. Вот, очень интересно. Самое главное то, что это удобно. Это удобно все очень делать. Знаю, камин не самый лучший. Теперь вот мы сделаем вот так вот. Вот такое украшение небольшое. И здесь мы уже можем... Смотрите, что сделать. Мы здесь уже можем сделать трубу. Нашу трубу. По которой будет двигаться весь огонь. Сам огонь, точнее. И делаем ее любого размера. Просто любого. А можете... Так, смотрите. Очень интересно. Но я доведу до конца, чтобы вам понятнее было. Вот так вот. Так. Делаем дальше так, так. Так можно. Так, это, короче, без разницы. Можно хоть как сделать. Главное, чтобы у вас огонь шел. Да. Вот так вот очень интересно получилось у нас. И смотрите. Делаем полоску. Так. Где какая-то очень сложная деталь. Так. Так, ладно, давайте здесь просто воспользуемся одиночным кусочком, а то что-то как-то все у меня наперекосяк идет. Потом, возможно, можно будет это сделать с помощью всего этого тот же материал. То есть левый альт и выбираем тот же материал. Это очень легко. Конечно, бывает. Не, давайте лучше не будем выбирать тот же материал, а то я опять с ним что-нибудь могу напутать. Так я мог просто полоску сделать. Погодите, у меня тут какая-то фигня получается. Вот так должно. Одни мучения с этим модом. Ну ладно. В принципе, главное то, что я сейчас смогу сделать трубу. Да ё-моё. Постоянно проблемы всякие с этим модом. Мне просто, знаете, вот сложно вот это вот, это запарно вот этого делать. Всеми маленькими кусочками этими. Ну ладно, давайте тогда сделаем маленькими кусочками. Если он не хочет нормально делаться, то значит давайте этими кусочками делать. Потому что другого смысла нет что-то делать здесь. Так, нету смысла здесь что-то делать. Так, ой, извините, случайно вырубил свет. Так, а что не так? Кстати, давайте, погодите, все заново поставим, а то что-то как-то сложно. А что не запускается? Подождите. Подождите, что за фигня? Я понял. Это маленькие блоки. Ух, ё-моё. Ну вы только посмотрите. Да блин.
Почему это так сложно? Почему я не могу это сделать? Смотрите. Одни мучения. Одни с этим мучения. Одни мучения, знаете. Слушайте, вот. Смотрите. Ладно. Короче, давайте просто сейчас сделаем. Просто сделаем сейчас. Так. Просто сейчас с вами сделаем, смотрите. Да, ё-моё, что ж так сложно-то с этим модом? Короче, я не могу... Я когда снимаю, я не могу нормально. Одни приколы с этим модом. Ладно, пофигу. Так, делаем. Смотрите. А почему у меня... Я же не хочу, я не хочу это делать, я не хочу. Это сложно, вот смотрите. Сейчас я сделаю трубу и все, и ролик закончится на этом, потому что у меня тут еще много всяких приколов. Есть, да, есть очень много всяких приколов. Не забывайте. Я вам могу это потом все очень показать в следующей серии. То есть, ну вы поняли достаточно, да? Саму ситуацию. Так, давайте все сделаем. Так, окей. Так, давайте, окей. Так, делаем. Надеюсь, я вам показал, как делать камин. Вот такой очень интересный камин у нас получился из чисел Sunbits. Вот такой. Надеюсь, я вам показал. И да, я вам советую сделать... И да, я вам лучше советую делать вот такие вот двойные штуки, чтобы, ну, выглядело покрасивее, а то как-то, знаете, один блок постоянно. Вот так. Вот так я вам советую делать. Ну, то есть, прям чего-то сложного здесь я не вижу. Просто надо учиться пользоваться полосками. Это сложно немного, да? Угу. Такие очень интересные шейдеры. Да ё-моё, чё ж постоянно у меня тут все ломается? Твою мать. Так. Стоп. Подождите-ка. Ну, по-моему, да, вот так. Короче, ребята, надеюсь, я вам все показал. Всем пока-пока.